о том складе HTC, которая как бы, сделала, чтобы Android сейчас был такой мировой платформой и его развивающейся. Собственно говоря, вот первый коммуникатор на платформе Android это был HTC Dream, или это Mobile GD, старт продаж которого был, начался 22 октября 2008 года на территории США. Так было видно, что Android должен получить успех. И вот следующий аппарат получился уже намного более симпатичным, даже я сказал бы, красивым на то время. Это HTC Magic. Продажи его начались в апреле 2009 года. Отличался он от G1 своим форм-фактором. Это был обычный моноблок. Так как в нем стоял уже Android 1.5, то он получил экранную клавиатуру, поэтому хардовая ему была не нужна. Собственно говоря, в принципе, он остался таким же, как G1 по характеристикам, за исключением, что была версия с оперативной памятью 288 мегабайт. Но она была достаточно редко. Продвигали его уже, сначала начали продвигать в Европе, продвигал его Vodafone, тоже мобильный оператор. Впоследствии в США продажи поступил он под другим именем, MyTouch 3G, это был тот же самый телефон, но продвигал его уже T-Mobile. Как видим, HTC тоже делал для них эти телефоны, но пока не используя как бы, своих возможностей. Ну и впоследствии, вот уже 15 сентября 2009 года, обновилась Android до версии 1.6. И как бы дальше неизвестно, будет ли он обновляться до версии 2.1, так как она достаточно для него тяжелая. И также такая же судьба и у HTC G1. То есть если говорить об этом телефоне HTC Dream, то можно сказать, они были как бы нужны были для такой прощупывания почвы, для отладки самой системы Android, посмотреть, как реагируют пользователи на эту систему доработать ее и все-таки было видно, что получает успех эта платформа, так как magic было продано уже более двух миллионов и то и больше, не знаю, там как MyTouch продавался тоже в больших количествах. HTC решили, как бы, что нужно выпускать телефон, телефон под собственным брендом, то есть так у нас появился и у нас в стране это HTC Hero. Это первый Android смартфон, который продвигала сама компания HTC. Sense. Очень нравилось. И эти телефоны многие брали именно из-за вот этой технологии оболочки HTC Sense. Собственно говоря, это был первый аппарат на платформе Android, который был представлен у нас на Украине. И что и говорить, если Google разрабатывает все-таки собственный телефон, все-таки это случилось подрядчики они взяли именно компанию HTC, которая имела уже опыт в работе с Android смартфонами. И, собственно говоря, совместными усилиями они выпустили Nexus One. На сегодняшний момент это является флагман рынка на рынке Android смартфонов, да и не только на рынке смартфонов. Была впервые представлена версия операционной системы 2.1, в которой очень много было новаций. Основными являлась эта передача файлов по Bluetooth, которой не было в предыдущих версиях, ну и многое другое. Базировался он тоже на платформе Qualcomm но уже с частотой процессора 1 ГГц, уже в два раза больше, чем у предыдущих моделей. Также практически в два раза было по сравнению с HTC Hero увеличено количество оперативной памяти до 512, увеличен размер экрана до 3,7 дюймов, ну и также разрешение экрана, конечно, много тоже увеличилось. Собственно говоря, в Штатах он не имел большого успеха, но это больше связано с политикой Google, которые сами его продвигают вот первый из них это HTC Legend да, он получил инновационный дизайн инновационность заключается в том, что он выполнен из цельного куска алюминия в котором внутри вытащили и всунули туда уже плату, экран то есть это уже как бы преемник HTC Hero немножко более мощный, у него чуть лучше процессор, чуть больше оперативной памяти чуть ярче экран, но вот инновационность заключается в том в его вот таком вот дизайне. Внизу, как видим, он закрыт пластиком для лучшей работы GPS антенны и также GSM модуля. Ну и также у него уже установлена система Android 2.1 и HTC Sense. Но более интересный девайс это вот второй, HTC Desire. Это как бы тот же Nexus One, если взять, но для тех стран, в которых Nexus One продаваться не будет. Собственно говоря, это большая часть Европы. Это наша, наша, страна, да ну, и все страны СНГ. Это также процессор 1 ГГц, больше немного оперативной памяти 576 МБ, потому что сама оболочка немножко больше тянет. HTC Sense, как видим, она тут присутствует, она также была намного улучшена. При пользовании этой оболочкой на Nexus One на намного лучше родной прошивки для Nexus One нам было очень приятно ей пользоваться, это виджеты, это работа с, со столами. То есть видим, что HTC тут поработал очень хорошо. Также такую не новинку ввели вместо трекбола, они ввели оптический сенсор, который также немножко более приятный в работе. С тут HTC поработал очень хорошо, и продажи этих устройств на Украине скоро уже начнутся. Но хотелось бы отметить сам рост операционной системы Android. Вот есть данные по Соединенным Штатам. Как видим, с ноября 2009 по февраль 2010 с промежуток небольшой рост устройств на платформе от Google составил вырос практически больше чем в два раза. То есть успех этот не заметить нельзя, и большая доля вклада в этом именно компании HTC, которая имеет на сегодняшний день намного больше смартфонов, чем остальные. Хочется отметить также, что на Украине, если взять э, смартфоны на платформе Android, на данный момент их два официально представлены. Это HTC Hero и Samsung i 5700 Samsung это такой более бюджетный вариант, то есть он слабее чем htc но если взять что через месяц в нашем рынке уже будет еще два новых э, флагмана это htc это H htc legend htc Desire, то можно понять что на Украине тоже их ждет успех потому что другие компании только пытаются войти на этот рынок а htc уже со своим android э, на рынке Украины уже больше чем полгода и успех им будет явно обеспечен. Хотелось бы подытожить, что если бы не компания HTC с их первыми телефонами, если бы это выпуск, выпускал кто-то другой, то возможно он бы не смог так продвинуть эту операционную систему. Именно сами смартфоны. Если бы они были худшего качества, то возможно люди бы и не восприняли саму операционную систему. Так как непосредственно занималась эта компания, то зарекомендовавшая себя еще по устройствам Windows Mobile, то операционная система ждала успех, который мы видим на сегодняшний день, согласно этого графика и этот график будет только расти и возможно, что вскоре Android займет второе возможное место после Symbian ну, по всему миру то есть, если в штатах Symbian вообще никак не котируется, то глобально ну, Что-то многие придумают, но Android будет вторым, а возможно в будущем и первым. Спасибо за внимание. Конец